Да он к нам начал звонить мне Меньше месяца. Да. недели, может быть, две, три, три, две, три назад три. в четверти одиннадцать он начал звонить в квартиру ко мне и вот, когда вот эти события устроили, когда я боялась открывать дверь да. и он мне начал говорить, что потише, потише вести. Я не могла понять, думаю, может человеку помощь надо. Я не боюсь, знаешь, открываю дверь. Я тем более старшая по дому, знаешь, я общественный деятель. И я открыла дверь, и он стоял, не знаю, трезвый был. Я его не знаю, ну как не знаю, и с человеком надо жить, чтобы не знать. Нет. И он мне говорит, что потише, мне мешает. Я говорю, слушай, без 15-11. Когда ты я говорю, я даже не знаю, как его зовут, молодой человек, до 12, до 5 утра. Крутишь э, громко музыку, это такое дело молодое. Тут собака с прогулки возвращалась, гафнула перед э, перед дверью, Куда? И в тебе, коридоре в коридоре гафнула. или там, и тебя это раздражает, Я говорю, слушай, давай, я тебя не видела, я тебя не хочу слышать, и я ушла. Все. Но ты понимаешь, он настолько это говорил, человек был очень наш хамовито себя так вел, и настолько уверенно, что я понимала, что он отдает отчет, что за ним кто-то. Люди себя когда это понятно, это понятно да. Понятно. да. Потом, ну и все. И сегодня утром я стояла, разговаривала около 8, наверное, без 10 в 8 где-то стояла, разговаривала с работником Жека, потому что у нас не убирают два дня, у дворник заболел. И это собака, собака беременная. И она рядом ходит там. И я слышу, собака завизжала. Я разворачиваюсь, он ее ударил. Причем, что он, сто раз мы ходим зад-вперед, он видит эту собаку, эту таксу и все. Это специально было меня провоцирование. И ко мне, это же он меня ударил, образно говорить. Я говорю, ты что делаешь? Зачем ты животное обидел? За что ты собаку обидел? Он остановился, ну, ко мне, начал хамить. И я подошла, говорю, ты что творишь? Я говорю, животное можно. Э -э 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 -э". Я его от этой да. собаке, знаешь, толкнула. Он толкнул меня вперед. Начал оскорблять меня. И Я ему говорю: да ты так соседями живешь несколько месяцев и так начинаешь с соседями себя вести? Кто это? А, это журналист. Так, Здравствуйте. Ты, да, звонили, да, звонили. Ты, вы... Вот, он стал в стойку ко мне. Да. Понимаешь? Ко мне. И начал на меня идти. Это у вас. Да. Брызнула Да. Двух. Ах, что, если он в стойке на меня начал идти? Да, да, да. Все. Я брызнула, Сама от этого, знаешь. И он развернулся и ушел. Матюкаясь, послал меня, все такое. Но это все можно пережить. Я не в том возрасте, мне 43 года. Пусть себе матюкается и все. Такое время сейчас. Все. И я поняла, я поняла что он... я вечером придут и сделают Да вот. И я это все... Муж сидел, сидел, говорит, ничего нет. И я ушла. И только я вышла с квартиры, и я слышала, Как... они видели. Я за Кока-Колой пошла, за этот вот, в чайку. Пошел. И Аня мне звонит и кричит. И за они мне кричали, что ты типа одна, мы знаем, что ты одна а, Да, и Аня мне кричит, мама, выбиваю двери, мама, их здесь много, выбиваю двери и кричат, что они меня, нас убьют или меня Я, я бегу, звоню, у нас 102 ничего, звоню соседке, говорю, Марина, вы, вызывай милицию. Звоню всем, кому угодно, я забыла закуцать, честно говорю. Мы жили дом в дом, я забыла. Марина, а что ты не слышала? Я слышала, что стучали. И выходит, муж ее выходит. Я так стучали? Я всех начала поднимать, говорю, ребята, бегите все наверх. В каждую квартиру звонила, просила вызвать милицию и самооборону и все. И я поднялась, и эти уже стояли, эти вот, гвардейцы здесь. Вот. Ну и вот это начали меня тут раздвигать. И я говорю, вы пришли меня бить, меня и моего ребенка, мы вдвоем живем в этой квартире. Давайте, каждый по очереди. Но я вижу, что они не в трезвом состоянии, вижу оружие там, и он тут скачет между ними. Я говорю, что ты на меня привел эту бригаду из 10 человек, ну то давайте бейте меня. Говорю, пожалуйста, все, за что? За то, что собака на тебя говорю, э, она даже не гакнула на него. Говорю, он э, утром копала мою собаку. Нет, потому что было за что. Но он меня всячески провоцировал. Он вел, и я тогда поняла, Майдан. Думаю, наверное, за ним, я честно говорю, наверное, какой-то правый сектор. Если он тебя так ведет, это и так Да, а, видно Да, видно было, что он очень хамовито, да. самоуверенно себя вел. Понимаете? Я же уже столько лет жил, живу на этом свете, я работаю, я э, мастер-стилист, парикмахер, через меня проходит масса людей э, и Гройсмана, эти все друзья, подружки, вот это Карванским, я же позвонила и говорю, вот, расскажите всем, я забыла за позвонить, потому что вылетело все с головы. И все. А я вам хочу сказать, вот они сказали, что я не а я им сказала. И вы мне верьте, не а верьте. я верующий тому? человек, кто верующий, он тот тут поймет. Я каждый вечер читаю вот в Псалтере есть такая книжечка. Это монах мне прозорливый в монастыре дал благословение на чтение. И мне предупредили, как только ты начнешь читать, если вы никто не верите, вы уже не верите. Без да, Бесы, лес, а вся бесы будут искушать. Ну, Почему это? Вы можете верить не люди все к этому. Вот когда я начала читать, что очень сильная вещь, ее нельзя просто так читать, потому что читают только очень намоленные люди. И все, и сразу чувак пришел ко мне. Но мне сказали, надо выдержать. И я сказала, я не боюсь, я не боюсь, потому что Бог за мной. Я ему сказала, хоть убейте меня здесь, надо... Страшно не это, не вот эти гвардейцы, чуваки. Страшно будет перед Богом стоять грехи дают. Все, что я вам скажу, ребята. И мне вас истинно милицию жаль, потому что бесы пришли на нашу землю. Я не знаю, как это, кто с этим справится, очень, а надо молиться. только молит, твой Бог сейчас. Ты думаешь, по вот. сути рассказывать? Ну, я вот и все, больше да, нечего. Дальше, дальше, когда вы стояли здесь уже на площадке, напротив вас стояли они, что они вам говорили? Ну, он лес там, этот чубатый, камнянь, что-то а такое. Мы, мы никого не трогали. Мы, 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 мы били, мы, мы не пришли видели, сюда отдыхать. Да, я все. говорю, ууу, я говорю, не-не. И он там скачет, вот этот, тетушка, или как вы его там называете, вот этот, сзади. Он скачет там. Я говорю, ты на меня привел? На меня. Ну то давайте все по очереди меня бейте. Ребенок трусится дома в стрессе. Где в таком стрессе. Двери на... Кому? К бабкам. Я, двери я говорю, это мы, говорю. Люди стояли три месяца на Майдане, чтобы это вы сейчас так рулили здесь. Я говорю... И деньги пересылали на Майдан. Нет, а он говорил, говорил, мне он написала, Ты не была? Знаете, да я в сотни я все тут тут была. И один, один парень, который меня слышал, остальные не слышали. Да, Нормальный парень там с этой. Молодой стоял, и он их ус... в, бронике, в бронежилете, и он их успокаивал. Так, Марина, все, что я же при тебе говорила. И я говорю, эм, ты говорю, парень, можешь даже...